14-минутном видео на YouTube-канале обсуждаем реконструкцию фасада здания и как это вообще сделать, какие этапы есть, потому что обычно все начинают бегать как белка в колесе и ничего не происходит. Итак, какие же этапы есть? Давайте кратко. Первое. Эскизный проект, минимальный комплект. Он создается на основе фотоснимков объекта и, соответственно, спутниковых снимков. Все очень просто. Нужно минимум информации для того, чтобы собрать технико-экономические показатели и вид объекта после реконструкции. Дальше это расчеты 5-7 подрядчиков. Дальше задание на тендер надо составить на каждое направление. Фасады, остекление, освещение. Дальше поиск компаний, производителей работ, анализ результатов плюс диалог с этими компаниями, принятие решений. И после этого мы переходим к корректировке эскизного проекта по принятым решениям. А уже потом спецпроекты, инженерные проекты и все остальное.